что, ребят, вот такая вот у нас акация. Еще не совсем она распустилась. Некоторые прям совсем уже все, она готова. А некоторые деревья еще нет. Только вот она начала. Но какие-то ветра у нас сумасшедшие. Смотрите, какая красивая, как невеста стоит. Ой, смотрите. Пчела гудит, Максим. Ой, запах какой потрясающий вообще от нее. Где она гудит? Вон, да, Вон. начинает. Ага. С утра прохладно немножко было, а сейчас, да. К обеду уже 26 у нас, так что... Та, что, кстати, вымершая, сейчас остановились. Посмотрите, лист выпустила и выпускает тоже соцветия. Ага, вон пчелки. Очень хорошо. Так что так. Вовремя мы приехали.